Ставьтесь, пожалуйста. Я Мальцева Наталья Викторовна. 19 января погибли мои дети. Моя дочечка и ее сожитель, так сказать, не родной отец Софийки. Они вышли на прогулку в магазин пройтись. Они жили у бабушки, у моей свекрови, а мы живем недалеко от них. Кимочка сказала Оле, постой, вот зима, мы сейчас быстренько сбегаю за сигаретами и вернусь. Там недалеко магазин у нас есть. Ну, Оля не захотела это, ждать его. Пошла ему навстречу. Отошла буквально метров 20, наверное. И он как раз, они там встретились, и прилетел снаряд. Летей не стало. София была тоже вместе с ними в колясочке. София чудом осталась жива и повредила... Ручку сильно, пальчики. Животик попала, ножку зацепила, зашивали. Вот. Дима погиб сразу на месте, голову ему оторвала. Отрубала, оторвала. Не знаю, как это нет головы. А моя дочечка еще карабкалась, ее врачи спасали, делали операции. Но у нее были повреждены почти все органы. В брюшную полость попала в. И в грудную клетку. В общем, побита вся была. С часу дня до полдевятого умерла она уже. Да. Не стала. После взрыва сын взрыва. ходил, искал хоть что-нибудь, нашел небольшой осколок, Ну, как с монету пятикопеечную. Сдали на экспертизу и выяснили, что этот снаряд прилетел Дальние гаубицы сильно перегрелся, поэтому осколки мелкие.